Я грудью взрываю снег, а вокруг охотников полк. Пусть собаки взяли мой след, я уйду, я опытный волк, и нельзя оглянуться назад. На снегу за флажками смерть. Неужели рву жилы зря? А бешеная круговерть, а кругом флажки хоть убей. А выход по небу вброд, а на пути простору полей. Чья-то пуля меня достает, и взлетает волчья душа, а распластался хвост на снегу. Все ж какая красивая смерть. В последнем прыжке